еще в Анапе. Таких змеев летающих продают на пляже. Хотела показать волны, меньше не становятся. Так хорошо накупались, так здорово. Просто очень понравилось. Обычно я как бы к морю, ну, немного купаюсь, а тут сама не могу выйти из воды. Людей, как видите, полно. И так весь пляж. Еще когда в море купаешься, песочек, и в воде тоже песок везде. И ногами встаешь, можно найти ракушку, рапанчика. Вот такие ракушечки. Если волной сразу не сносит с этой ракушечки, то мы ее доставали, проверяли, чтобы она была пустая. Вот видите, она пустая, просто ракушечка. И забрали, ну, несколько штучек, так их очень много в воде, если живых отпускаем. А если ракушечка пустая, решили забрать себе в аквариум. Вот их тут несколько, мы набрали вот такие ракушечки. Одна такая большая попалась, закрываю тенью. Вот такая одна ракушечка, две таких, одна вот старая, такая вот старенькая попалась, мы ее тоже отмоем дома, тиной воняет. И очень много вот таких, смотрите, какая прелесть, тоже они пустые, живых много, мы их отпускаем обратно в море, а этих выносит на берег, как бабочки. Сразу думаю, так, можно на поделочку таких бабочек, все такое. Дети немножко набрали себе. Маленькой нашей понравилось их разрывать. В общем, на море классно, здорово. Все визжат, пищат от удовольствия, катаются на этих волнах. Кто не был в Анапе море, ты заходишь далеко от берега и все мелко. Видео у меня память заканчивается. Всем пока-пока!